хочу показать свой номер. Пошли. Проходим. Закрываем двери. Заходим сначала в ванную комнату. Здесь у нас есть ванна, туалет и умывальник. Также у нас есть здесь зеркало и фен. Еще в фене у нас есть тайная ткань, ну не знаю, розетка, чтобы бриться или для чего-то еще. Проходим дальше. Здесь у нас вешалки для одежды. Здесь у нас стоит обувь. Идем дальше. Здесь мы видим, это моя комната. Это первая комната. Всего у нас две комнаты. Здесь у нас кресло, два кресла и диван. Диван раскладной, я на него сплю. Здесь у нас телевизор и тумбочка. И не обращайте внимания, что здесь наши вещи. Просто мы тогда, когда заехали, было уже очень поздно, потому мы не смогли снять ничего. Идем дальше. Здесь у нас столик и стул. У нас есть балкон. Еще здесь очень хороший вид. Там мы видим аквапарк. Здесь у нас театр, официозный театр. Там у нас аттракционы. Вот так вот. И другие отели. Пойдем лишь на балкон. Не обращайте внимания, почему такой шум, потому что у нас здесь работает много разных приборов, потому вот так. Извините. Пойдемте в следующую комнату. Как я говорил, есть аттракционы и есть супермаркет. Здесь у нас есть следующий отель после нашего. Дальше у нас есть дорожка, которая ведет сначала к официозному театру, и дальше у нас аквапарк. И дальше разные отели. Здесь мы видим другие тоже отели, строятся здесь, и видим аттракционы разные. За ними есть супермаркет. С другой стороны у нас море. Я его покажу, когда мы будем на набережной. Последуем в следующую комнату. Эта комната немного похожа на мою, но не такая, потому что здесь более лучше, спальня, кровать специально для них, а у меня просто диван был. Здесь две кровати, и здесь у нас есть шкаф, две тумбочки, разные, вот тоже телевизор, тумбочка такая же, похожая, только больше. И в общем-то все, и зеркало. Пойдемте Еще у нас здесь тоже окно есть. Вы этот вид уже видели. Он похож на тот, который было видно из балкона. Поэтому пойдемте дальше. Даже дальше мы, если пройдем, то уже будет конец.
проспект. И сегодня, как вы видите, я в бассейне. Здесь он как раз возле отеля. Там вот у нас море. Сегодня я уже был на море и пойду скоро в аквапарк. Если вы хотите увидеть, что у нас там в аквапарке, то, конечно, ставьте лайки и пишите комментарии. Но не забывайте подписываться на наш канал. Всем привет! И сегодня я иду в аквапарк. И там вы увидите, как я буду кататься на разных горках. Вот мы сейчас идем по дороге, он уже скоро. Пошлите. Всем привет! И мы уже пришли в аквапарк. И аквапарк называется Атлантида. Угадайте, где же я все-таки нахожусь? Я вам задавала этот вопрос, но вы еще мне на него не ждете ответ. Пошлите в аквапарк. Где-то до 6 лет. Там уже повзрослее аквапарк. Там большие более горки и все такое. Я туда и пойду. Здесь у нас есть бар, но пока мы не будем заходить. Пойдемте в аквапарк. Большой аквапарк, как бы в нем горок не так уж и много, но все интересные. Есть большая открытая, большая закрытая. И тройная небольшая, желтая побольше. Дальше есть еще 2 горки. Их я покажу немного попозже. А пока я пойду покатаюсь на этих. Извините, здесь очень шумно, потому мне так не очень хорошо слышно. Будете пока смотреть. Извините, что будет играть музыка, потому что там очень плохо слышно. Я потом за кадром все объясню. Я вам, в общем-то, все рассказал. Хотела бы еще рассказать то, что я сначала, скорее всего, пойду на красную или на синюю, а потом уже буду на маленьких. Просто сначала хочется на какой-то большой, а потом уже на маленький попробую. Будете смотреть? Я спущусь на этой горке.
Славик, там холодно. Холодно там. Зачем мокрые ноги холодно? Я говорю, там холодно. И как ты? Так, пойдешь в но холодно. Давай. Посмотрим аквапарк, как бы вот мы смотрели на эту часть горки. Теперь посмотрим на следующую часть. Пошлите. Здесь мы видим такая у нас труба, и здесь как, не знаю, мне это напоминает, если вы знаете, как слив в туалете. Честное слово. Я не боюсь, но я не хочу, потому что очень больно падать с этой штуки. Вот, я один раз попробовала, мне абсолютно не понравилось. Дальше идем. На той горке я уже прокатился, следующий. Синий. Такая вот горка. Она, наверное, сейчас не работает. И дальше у нас бассейн. И все. Всем пока. Вы были на канале Лего Спец. Подписывайтесь и ставьте лайки. Пока.